сцену София Селектор. Ну, еще раз спасибо организаторам за такой прекрасный вечер, за прекрасную первую половину. Попробуем не уронить флаг. И в 110-й раз под горькой усмешкой я спрячусь от себя, от мыслей и от слез. От слез о том, что жизнь, сплюнутая спешкой, банальностью конца, пронизана насквозь, о том, что я, как все, безудержно любила, и, как должно быть, вы, мечтала и ждала, как многие из нас надежды сохранила, и как, наверное, все, кого-то предала. О том, что в суете кручусь вполне исправно, о том, что мне не спать сегодня до утра, от слез о том дожде, что будет послезавтра, о снеге во дворе, растаявшем вчера. Так, на сцену приглашается поэтесса Екатерина Волкова.